я интернационалист, я был, э, ну, где послали, были такие уникальные войны. 60 почти лет назад, с этим обидом, 60 лет назад, мальчишка и так вот. Я думаю, я все время направлял, много, что у нас есть люди, постарше. Тем более, что у нас есть, с нами стоит со время председатель Галицкого района. Мы из Галицкого района ветеранов Украины. Есть председатель, участие ну, ну, их войны, правда, заканчивал в Японии. Прекрасный человек, прекрасный руководитель. У нас собирает, конечно, идеи. Ана Александра, это кто пришел в 9 часов в 11 встреч. Если вы встречаете барту, бар задегаться, зарачиваться тем, что на Сходе э, люди с такими встречками убивают наших э, людей. Но, это же видите, как плохо, что это пришло сейчас. Столько лет, десятилетий, вы не знаете, и прочее уже прошли какое поколение царяков которые не считали это мы были единой стороны поэтому а так они некоторые носят и будут носить и это не страшно страшно там надо договориться и закончить войну надо уметь вот выиграть ее нормально вот если победили в той войне значит Германия подписала капитуляцию и закончила все. Победили, теперь мирно живут. Туда ездим, там живут, работают и так далее. Будьте здоровы, это главное, и мир нам всем. Добрый день, добрый. Дайте нам комментарий. Скажите, что для вас Но, ну, ну, понимаете, 65-й человек говорит, что для вас ну, это? День. день победы. Вот от мира, значит, казалось бы, закончилась война. Это, конечно, был праздник угу. со слезами на глазах. Ну и все. Это сразу все сказано. Это день. И вот видите, сколько людей. Благодаря им мы вот осторожно засыпались и победили. Благодаря им мы приходим здесь, убирали в апреле, трав пощипали, убирали. А что вы, вы только квиты принесли, или вы еще, не знаю, какой-то святкуете там? Что вы роботом дали Мы вспоминаем, что вы, вы, если не будете помнить своих стариков, то это плохо. Мы вот их вспоминаем, которых уже нет, к сожалению, тут рядовые офицеры. Всяких национальностей здесь, вы видите, и Катарина, и Марзина, и еще кого-нибудь. Не, не разбирали. Ясно. Да? Георгиевскую стричку не взяли? Не. Нет. Ручняли бы, да? Нет. Слава Богу, спасибо. А чего не взяли? Боялись? Нет. Если вам многие скажут, что бояться, конечно, уже поздно. Бояться. Что ж, для этого жили, чтобы бояться? Не бояться. Я, что тут есть, Спасибо, я к вас звать? Я Александр. Спасибо. Ну, ты здоровый. Самое главное, у нас это чтобы были. И мир будет, тогда не будет мертвых у нас.